Что хотел бы сказать? Пропустив первый мяч, быстро и ошибку сделали. Вот, хотя предупреждали, что у нас того только сильная левая нога, не подключается э, в зоне левого защитника. То есть у нас и опорный хаб в ситуации крайне э, правый защитник неправильно сыграл. Пропустили быстрый гол и немножко как бы это все повлияло на ход матча. Пришлось кардинально перестраивать матч, потому что поле маленькое, зауженное. Сегодня, думаю, достойная борьба была в двух команд, вот, Хотя у ну, Кировограда очень есть опытные, хорошие футболисты, прошедшие премьер-лигу Украины. Вот. Поздравляю, победаю, Кировоград. Привет, Вы планы на сезон Канадов. знаете, показывать хорошую достойную игру, конечно, она не всегда получается. Но... ставится перед нами каждая, и мы ставим перед командой в каждой игре играть на победу. Вот. думаю, что сегодня играли мы до конца, хотя в конечном итоге мы проиграли, но раз использовал свои шансы в втором тайме на контратаке, где забили мяч и второй после нашего владения мячом. И произошла ситуация, где полный хан нарушил правила. Вот. здорово попал, расстояние небольшое поле, дождь, ну хорошо верхом пробит, падающий удар мостовой, ну это уже подрешило ход вот, встречи. То есть 2-0, конечно, тяжело. Мы хотели отыграться, и естественно, что команда Кирова играла на контратаках. Но, в целом неплохие моменты у нас были для предпосылок взятия. Не могу сказать, что мы могли взять сто процентов где-то ситуация голевая. Но первый тайм более-менее, сказать так, что на неплохом уровне, хотя мы его и проиграли. Ну, второй тайм уже первый раз пошел в оборону, но борьбы была ситуация, которая создавалась у наших ворот, уже наших ошибок, то, что мы хотели сравнивать еще. Лев еще один вопрос. Может быть, это поражение связано и с тем, что у вас заявки всего 18 футболистов, вы планируете еще усиляться? Вы знаете, мы планируем усиляться, но здесь в первую очередь нам нужно с президентом обсудили этот вопрос, какие цели и задачи на следующий сезон, вот, и кто к нам будет приходить. То есть на сегодняшний день к нам приходят люди, которые э, моложе даже тех людей, которые у нас были. Мы вот, показываем неплохой, можно сказать, я не могу сказать, что совсем качественный футбол, но неплохой для тех для тех футболистов, которые у нас собраны. Э, уже какая-то сдвижка есть. Мы не живем вчерашним днем, мы думаем на завтра что нас ждет впереди, это, я думаю, что если две-три позиции мы усилим хорошими кадрами, желательно, конечно, и перспектива, чтобы была, мы не хотим брать игроков, которые уже в возрасте, можно так сказать. Вот, поэтому люди, которые к нам приходят, они должны иметь перспективу, чтобы мы видели в них развитие потенциала. У нас под боком в нашем городе команда премьер-лиги, общаемся. Некоторые футболисты у нас на примете в нашей команды. Поэтому, если будет сотрудничество какое-то, мы только за